это главное препятствие леса. В лесу главное не намокнуть, чтобы не схватить простатит. Но вода полезна чем? Мы можем восполнить свою, сушесть, чтобы пить можно было. Вот, чтобы мы не умерли нахуй от истощения безводного. Я пойду сейчас наберу воды, и мы рванемся в путь. Воду несет Шварценеггер, он сильнее всех. Так, хоп.